Хей, йоу, друзья, вы на канале Николаем, и сегодня у меня специальный выпуск для вас по Шаркбайту. Я не мог, ребята, не заснять для вас этот выпуск, потому что в Шаркбайте вышла новая лодка 2021 года, и как вы уже догадались, эта лодка сзади меня, и эта лодка называется Golden Speed Bot. Золотая, быстрая, или же супербыстрая лодка. Короче, ребят, я сегодня расскажу вам про нее, про ее характеристики, что она может, чего она не может, и расскажу вам, почему эта лодка является в данный момент и вообще на некоторые времена или вообще на все времена самой быстрой лодкой в Шаркбайте. Я вам сегодня про все это расскажу, еще вам расскажу, ребята, про Спектра и Раптора. Также мы сегодня вспомним, сравним скорости этих трех лодок, и еще сравним скорости несколько других лодок. То есть я этим буду отвечать на вопросы, которые мне задавали под прошлыми роликами по Шаркбайту, какие лодки лучше покупать, какие не покупать. Я вам сегодня про это все расскажу. А мы начинаем! Ну вот я сейчас вам вкратце расскажу как раз таки про нашу золотую лодочку. И сейчас ее характеристики вас сильно удивят. Но перед тем, как все о ней рассказать, я вам сразу скажу, ребята, чтобы получить Golden Speed Bot, вам нужно купить абсолютно все лодки, которые стоят денег. То есть акульих зубов. Вам нужно купить абсолютно все лодки, которые стоят акульих зубов, в том числе и Титаник. Так что по-другому вы не получите эту замечательную золотую лодку. Смотрите, ребята, ее характеристики просто зашкаливают не до туда, до куда нужно. Но это, ребят, не завышение. Я вам сейчас объясняю вкратце, что это такое. У этой лодки нереально офигенное управление, супер балансное. У этой лодки офигенное ускорение и скорость. У этой лодки есть пушка, и она 8-местная. Вы просто представляете, какая полезная эта лодка. Это просто имба. И честно, ребят, я считаю, что в данный момент эта лодка является самой полезной лодкой в Шаркбайте. Я думаю, вы со мной согласитесь. Потому что, ну, это реально трэш, ребята. Это очень крутая лодка. Даже вот посмотрите, вот эти характеристики Раптора, которые должны быть у Спектра. Вот посмотрите на эти характеристики, они просто вот, это вообще жесть. То есть по прочности эти лодки одинаковые, но у Golden Speed Bot больше скорость и больше как раз таки ускорение получается. Да, ребята. Ой, а что насчет Спектра? А у Спектра, ребята, все печальненько, потому что Спектр же у нас был изуродован. Нет, скорость у него осталась такая же, он так и остался быстрее Раптора, но теперь Спектр, ребята, топ-2, и официально боженька Спектр спустился немножечко все-таки на землю и вошел Golden Speed Bot. Ну, ребята, а теперь давайте будем переходить к моим тестам, которые я сделал, и к моим советам по поводу покупки всех этих лодочек. Друзья, товарищи, ну вот мы переходим к тестам и к советам по поводу покупки лодок и вообще о мощности этих лодок. Короче, ребятки, вы уже насчет Golden Speed Bot все поняли, и смотрите, что у нас за результаты. Да, ребята, все-таки Golden Speed Bot является не только самой полезной лодкой вообще во всем Шаркбайте, но и самой быстрой. И его скорость от одного конца карты до другого составляет 20 секунд, 3 миллисекунды. За 20 секунд этот черт проехал, это просто трэш. Тем временем, когда у Спектра 21:44, у Раптора 22:21. Раптор топ-3, Спектр топ-2 и Golden Speed Bot топ-1. Но, ребята, это не все, это далеко не все. Сейчас я вам расскажу, так сказать, маленькие сравнения приведу Golden Speed Bot против Спектра и Раптора. Что у Golden Speed Bot есть? По сути, против Раптора у Golden Speed Bot похожее управление, но у Раптора резкое управление, из-за которого Раптор очень сильно тормозится. А у Golden Speed Bot лодка почти не теряет скорость, это просто феноменально. И плюс ко всему этому на ней есть пушка, то есть ты можешь использовать свое оружие для добивания, а с пушки просто убивать акулу. Что может быть лучше? И эта пушка просто неимоверно скорострельная, и, ну, честно сказать, по мощности она слабее, чем у стелс-бота и у крейсера за 6000, но ее скорострельность позволяет работать намного лучше, чем другим пушкам. То есть, по сути, ребят, это прям вообще имбища, я не знаю, что сказать, это просто очень крутая лодка. Спасибо вам, ребята из группы Абракадабра, что возместили нам ущерб за Раптор вот такой вот. Так как если бы не одна чурка из
команды группы Абракадабра, то все было бы нормально, и никто бы не сливал бы код на Раптор, и Раптор вообще бы не выпустили, и все было бы идеально. Но нашлась чурка, и все слило. Если что, вы можете посмотреть про это ролик про Титаник. У меня на канале он есть, там более 140 просмотров. Спасибо вам большое, это мой самый популярный ролик по Шаркбайту в Роблоксе. Так вот, ребятки, теперь переходим, так скажем, давайте к Спектру. Я просто не помню, если честно, дорассказал я полностью про Раптор. Ну да, про Раптора я все дорассказал. А вот насчет Спектра, ребят. Спектр хоть и лучше Раптора, но все-таки лучше. То есть не по всем показателям Раптор почти выигрывает, но все же Спектр показывает лучшие показатели. И смотрите, в чем прикол. У Golden Speed бота такое же ускорение, как и у Спектра, но у Спектра оно показано меньше, на самом деле это не так. У Golden Speed бота абсолютно такое же ускорение, но скорость просто разбивается моментально, и Спектр улетает назад. И, ребятки, вот так вот, и Спектр все-таки у нас показывает меньшие результаты. И что я вам по поводу этого скажу, это не печально, но и... Ну и не скажу, что плохо, потому что все-таки Спектр не мог так долго держаться самой быстрой лодкой, потому что все-таки, ребят, нужно было Спектру куда-то деваться, что-то делать, потому что Спектр не мог вечно оставаться лучшим из лучших. Так что, друзья, вот такие дела. И насчет управляемости, ребят. Golden Speed Bot не имеет дрифта, но его управляемость прям очень плавно, и скорость он из-за этого практически не теряет, как и Спектр, но все равно балл уходит к Golden Speed боту. Также по скорости балл уходит к Golden Speed боту, по ускорению они одинаковые, по прочности они одинаковые. То есть, по сути, ребята, Спектр вообще ничего не может противопоставить Golden Speed боту. А что может противопоставить Раптор? Раптор, да по сути ничего, потому что Раптор... у него жесткое управление, это и связано с потерей скорости. У него много других вещественных минусов в виде багов. По мере багов у Раптора еще мало мест, то есть 2 места всего. На Спектре их 3, а на Golden Speed боте их 8. Так на Golden Speed боте еще и пушка есть. Это, ребят, вообще трэш какой-то. Так что... вот такие дела. Но сейчас я буду давать вам советы по поводу лодок, какие лодки купить. И также я провел некоторые тесты на некоторые лодки. И вы сейчас все сами увидите. Братва, ну и вот насчет советов по поводу покупки лодок. Смотрите, ребятки, насчет Golden Speed бота я вам рассказал, насчет Раптора и Спектра все рассказал, а теперь самое важное. У меня многие спрашивают, что по поводу стелс бота и советуешь ли ты его покупать. Ребят, честно скажу, я это говнище никому не советую покупать, во-первых, потому что у него небольшая скорость, у него плохая управляемость, у него плохое ускорение, хоть у него и вместительность хорошая, у него есть инвиз и есть пушка, но это не дает ему по сути ничего, потому что когда он будет плавать под водой, его можно легко съесть. Инвиз особо сильно ночью не поможет, это просто глупость, и честно, 5000, ребят, сливать на это дерьмо вообще я вам не советую. Лучше купите тот же Спектр и кайфуйте на много акул, идеально уезжайте, чем на вот этом вот говнище вас просто окружат и поймают, и вы не сможете никуда развернуться. Вы можете, конечно, прыгнуть на нем, но чтобы прыгнуть, это нужно, уметь это делать. Так что, да, ребятки, вот такие дела. Но я его все равно протестил, и стелс-бот проехал от одного конца карты до второго за 22 секунды 75 миллисекунд. Что же это значит? Это значит, что он почти такой же быстрый, как и Раптор. Представьте, какое Раптор говно нынешнее, вот, что даже вот такая вот говнистая лодка его может практически догнать. Но все-таки Раптор ее немного обходит. Не знаю, хорошо это или плохо, но я к Раптору отношусь абсолютно нейтрально. И, ребятки, давайте передвинемся к более таким лодкам подешевле. Допустим, сват, печенька и лодка на воздушной подушке. Смотрите, ребят, давайте сначала про лодку на воздушной подушке. У лодки на воздушной подушке характеристики лучше, чем у этих двух лодок, но она хуже этих двух лодок. Смотрите, сват проехал от одного конца карты до второго за 26 секунд 8 миллисекунд. Печенька проехала за 26 секунд 63 миллисекунды. Ну и подушка
прям на еле-еле на последнем издыхании проехал 26 секунд 86 миллисекунд. Хоть это и очень мало, но все же мы можем смело сказать, что она по характеристикам самая слабая. Но, допустим, по поводу прочности. Ребят, сватовская лодка самая прочная из них. То не верьте тому, что показывают эти характеристики. Это бредовые характеристики. В сватовской лодке больше мест. Она быстрее разгоняется, она быстрее плывет, она прочнее, по сути. Ну, это лодка, которая полезнее, чем, допустим, вот эта, потому что вот эта лодка Candy Bot, печенька, она, по сути, ничего не может. У нее резкое управление, такое же, как у Раптора, с потерей скорости. Все, блин, просто через задницу, и я ее вам вообще не советую никак покупать. Как раз таки подушка, в принципе, будет пополезнее, конечно, печеньки, но, опять же, скорость она, в принципе, на поворотах не теряет. Также у нее имеется 7 мест, в сватовской лодке 9, в печеньке всего 2. Так что, ребятки, выбирайте сами, что покупать, а я вам искренне советую купить вот это, купить вот это, смотрите. И совсем не советую вам покупать вот это, потому что это такое говно, я просто хейтил его, буду хейтить. И, блин, я никогда не перестану хейтить его, потому что это абсолютно бесполезная, дорогущая лодка. Вот, ребятки, это я вам рассказал про сегодняшнее обновление. Давайте поставим лайкос за Golden Speedbot, потому что золотая офигенная лодка, которую получили только где-то 1400 или 1300 человек. Это просто, ребята, бомбезно, очень круто, феноменальная лодка. Спасибо группе Абракадабра за то, что они сделали офигенную, балансную, самую лучшую лодку. Я, правда, им за это очень благодарен, и надеюсь, шаркбайтеры тоже, которые у меня на канале, или вообще, если вы смотрите впервые этот ролик. Ну, а я посоветую вам подписаться на этот канал, поставить лайк под этот ролик, написать приятный комментарий, вообще мнение по поводу этой лодки, и вообще, играете ли вы в шаркбайт или не играете, нравится вам он или нет. И обязательно, ребята, колокольчик, потому что это очень важно. Ну а с вами был Николай, вы были на моем канале, это был специальный выпуск по шаркбайту. Всем, друзья, удачи и всем пока-пока.